пару раз, что сказать? Может сказать только, чтобы, если вы ветеран, то приходите, занимайтесь в да, спорт. После... После поранения это действительно важно. Сюда, сюда! И будете такими мощными, как его. Уже жмем вот так вот Под углом Да, дожимай, додерживай Можешь, можешь, молодец Егор, вообще красава Тоже Егор 12. Отдыхаем. Сейчас Егор сам одевается. Снаряд. Вот так. И шажок вперед. Еще. Еще. И на грудную. Поехали. Локти выше. Вот. Кулаки помнишь, как я тебе сказал? Да. Чуть-чуть под углом. То есть не так прям, а вот между прямым. Да. Во, хорошо. Отлично. Прокачка в морта Чтобы именно Авада жестко вылетала. В переводе, кстати, Авар Авада Кедабра в переводе означает я из аравийского. Я убиваю словом. Так, Егор, что ты расскажешь? Что как ощущение? А ну -ка. Тяжко, конечно. ладно. Тяжко, ну, за, в принципе, тяжко. да тяжко. Давай, давай, выдавай базу, братан. Выдавай. Базу? Ну, конечно. Ну что, заниматься треба, Я это сам по себе зрозумів. что когда начинаешь заниматься, в принципе, все начинает легче идти. Заниматься треба де, Правильно, в ти, ты, та, но,